Хочу представить вам головного технолога компании Биорост, Дениса Георгия. Він коротко дасть информацию. Добрый день всегда. Ребят, кратко расскажу о нас. Мы фирма, которая занимается органическими сильно действующими удобрениями. То есть мы уже на этом рынке более 12 лет. То есть мы занимаемся этими препаратами. У нас свои хозяйства. И мы разное попробовали, все, что в принципе есть, мы попробовали, и мы выбрали лучшее. То есть. И теперь мы собрали такие штаммы бактерий, которые рабочие и для корня, и для листа. И у нас органоминеральные удобрения, именно кислоты полные и микроэлементы, которые для листа и для корня. То есть корнеобразование и листоутворивание, да, налив. У нас есть для всех фаз препараты. То есть мы делаем все. У нас есть средства защиты, но у нас все бактериальное или грибное, то есть это био. био. Но мы собрали такие штаммы и бактерий и грибов, которые работают ну, очень хорошо на любой культуре. То есть, грубо говоря, клеточный конструктор. Мы даем и такие бактерии, и такие кислоты, и такие микроэлементы, что клетки легко плодиться и размножаться. И не тратить время, на, пока она там дождется магния, там, серы или такой кислоты, там, янтарные. У нас сразу все есть, и мы весь листовой аппарат для нас корень. То есть мы обрабатываем по листу, но часто обрабатываем. Потому что по листу это идет питание. Для винограда у него корни глубоко, пока он там дотянет. Главное, чтобы он воду тянул. А по листу мы даем, и он сразу это все пускает в налив ягод. Также у нас биопрепараты, это фунгициды и инсектициды. То есть растение не болеет потому что эти бактерии которые собраны у нас в сочетании в одном в одном препарате это вот симбиоз барфоляр те бактерии которые тут и грибы тут 6 самых бактерий и грибы то что тут то что тут оно и защищает растения и кормит это называется еще эндофиты к нам это придет скоро в украину лет через пять как я понимаю. А мы уже работаем эндофиты, то есть он, он живет в листике, не просто в земле, а они живут в листе, в стебле, ну, все. И они не пускают патогенку, а если она появляется, они просто не будут ее развиться, убивают, они борются за свой субстрат. А клетку они любят, эндофит, эндо это в клетке, и фит это ну, любящие, то есть любящие клетки. И они симбиотики с клеткой, все, они, они ей дают питание, они ее защищают, а с нее берут там энергию, там, сахара, энергию. То есть они в симбиотическом процессе. А плохих они не пускают. Сейчас уже есть видеоматериалы, что сдержали этот препарат, сдержал мильдию, аидиум. Все. То есть полностью работа им. Люди уже уходят от химических препаратов, которые вредны для человека. Вот. Также у нас есть препараты, вот, смесь для налива. Это кислоты и микроэлементы которые нужны клетке, чтобы быстро плодиться, размножаться и наливаться. Также ягода становится эластичной, ее легко налить. Легко налить. А эти препараты, это еще металлы, которые ускоряют движение жидкости. Ускоряют налив этой ягоды и сахаристость. Так, также, а эти два препарата, это опять же бактерии почвенные и опять же кислотные микроэлементы. Старт. Эти два препарата для развития любого корня. Особенно в школу, чубуки, когда высаживают. Все, или замочить в них, или подлить ими. То есть на... это мощнейшие корни образования. У нас есть вот результаты, что там у людей там, по три года не, не, аватар не прорастал. Он обработал этим, у человека аватар пошел расти. То есть все, дал листики и все начало расти. Они не верили нам сначала. Ну вот. Раньше мы просто работали в других регионах. Мы работали в Энергодар, Каменка-Днепровка, Водяная и Херсонщина. Но пришли оккупанты, к сожалению. Все это у нас пока отобрали, поэтому новые рынки сбыта. Поэтому я вам рассказываю, что это рабочие препараты, они опробированы. И это органика. И то, что потом после них вырастает, это премиум органическая продукция. Мы также готовы ее и помогать реализовывать, и покупать. У нас есть разные схемы работы. Поэтому по винограду есть карта, как вносить, как мы это видим. Ну и по другим, плодовые деревья, ягоды, все. Вот хозяйство, вот хозяйство, которое полностью работает по нашим технологиям. Все, пожалуйста. То есть тут вот клубника. Они приезжают весной, берут там на 15 тысяч, и все, им хватает, чтобы целая ферма работала. Оно и бюджетно, и полезно. Это получается органика. Почему мы боремся за органику? У меня вот, в частности, Господь Бог дал мне троих детей. И у меня цель, чтобы они ели хорошее. И вот, ну, понятно, сложно этого добиться, но когда мы работали в Каменке, примерно 60 хозяев с нами работали и получали органическую продукцию, вкусную. То есть э, люди, у которых по 20 гектар приезжали к нам на фирму, покупали у нас наши огурцы и помидоры там, на дни рождения, там, на свадьбы, потому что у нас было вкусно. А они просто гнали химией, лишь бы продать. Ну, у нас другая цель. Мы хотим, чтобы это было полезно для людей и безвредно для пчел, и убивало все другое. Это сильно действующие препараты, мы собрали самые лучшие модели. Мы работаем и с венграми, мы работаем и с греками, то есть а, маточники у них берем и выращиваем, а, то есть откуда. И у нас свои мощности основа, основа вот этих органоминеральных препаратов. Это помет. Мы берем куриный помет, у нас в печи высокотемпературные, вакуумные, грубо говоря. И мы этот помет разлагаем на составляющие, на кислоты, на микроэлементы, на углерод. То есть, грубо говоря, из тонны помета средней влажности мы получаем 60 килограмм действующего вещества. Все. И это вносим в наши препараты. Почему и такое быстродействие? Это родное для клетки. Оно все мембранотропное. Только оно наносится на листик, оно сразу проникает в клеточку и вступает в работу. Вот логика, почему такое действие. А бактерии, вы понимаете, эндофиты, которые живут прямо, прямо в листике. Вот. Это вот два комплекса. То есть органоминеральный вот органоминеральный, бактериальный. Это все, что надо для налива. Это все, что надо для развития корня. Опять же, бактерии, опять же, органоминеральные. А вот препарат еще есть. Квартоцит называется. Цит это убивать, а кварта там 4 гриба убийцы. Но это грибы, которые хищные. Они когда живут в земле, они поедают все личинки, все куколки, всех особей зимующих там, эти там майские жуки, эти там, ну, все, всех, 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 кто живет в земле, они чистят их. Очень хорошо, когда в нашей земле находится такой препарат. Квартоцит. Он просто поубивает, и у вас ну, на следующий год не будет вредителей. Он их в зародыши убьет. А те, которые зимуют, он находит их, прожигает им хитиновый слой, и внутри них откладывает свои там споры, ну, а острым убирает. Грубо говоря, вот как выглядит, вот как выглядит э, после него вредители. Просто он их разобрал и с него еще и вырос. А другой вредитель лезет, опять цепляется за эту спору, и та спора его тоже убивает. То есть эти грибы очень хорошо, когда есть на нашей земле. Это в землю даются. Это листовые препараты. Это корневые препараты. Есть карта внесения. Как это все нужно вносить. То есть мы собрали за это время, ну Лучшее то, что работает. Эти препараты сдержали все болячки. Это налило. То есть это уже практически сделано. Цены у нас оптовые, мы в основном работали раньше на фермерскими хозяйствами, которые там выращивали там пшеницу, подсолнух. Но ну, тут то засухи, то это сложно, а там, где есть полив, это препараты номер один. Они и бюджетные, то есть дешево, дешевле всего им работать, и они органические, они полезны для человека. В конце вы получаете премиум органическую продукцию. Если готовы вы работать по нашей схеме, мы можем, в принципе, у нас есть такая, такая программа, мы даем технологию, даем препараты, а в конце мы с вами участвуем в вашем урожае. Ну, грубо говоря, 15-20% в зависимости от культуры. Вот. вот так можно сработать. Мы уверены, что это будет премиум органика, у вас много вырастет, и мы хотим в процентах участвовать в этом урожае, если есть такое желание. То есть вам не надо платить за препараты, мы все это будем делать, вас вести, в конце просто рассчитаться с нашим урожаем. Правильно. Да, вот. Так, это вот да, люди которые мы сейчас много, хозяев, то есть мы понимаем, о чем мы говорим, и у нас есть, у нас есть куда продавать такую продукцию, ее просят у нас, то есть мы можем по-разному работать, можем просто вам продавать, а можем с вами заключиться и работать под урожай. Вот такая вот программа. Вот так я кратко вам рассказал, мы уже примерно больше 12 лет занимаемся этой продукцией. Органическая сильнодействующая продукция. У нас есть сертификация, органик-стандарты у нас есть. Это все, все рабочее. Все проверено. Давайте работать. Это центр нет, центр города, а тут в Запорожье. А это клеточный конструктор, это то, что надо клет, вот это все. Понятно, вообще, понятно, больше ей ничего понятно, не надо. Понятно. А химию ей дали, да нее это ожог, да нее а это она, болезнь. А что? вот эти да. два комплекса, вот ей легко расти. Да, это мембранотропные вещества. Они вообще там за минуты впитываются. Ну все, да. понятно, вот, все, вы, все, вы, все Попробуйте, опыт работы, вот это велес. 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 Велес? Да. Вы знаете, что он сверху красный, а снизу ну, зеленый. Да. Зеленый. А он